В нем нуждаются все, у кого есть проблемы с дыханием, заложенность грудной клетки, затрудненное дыхание, мокрота сухая, кашель, проблемы с пищеварением, запоры. Это новинка компании Атоми Доради. Корень колокольчика, айва, груша и песчаный жемчужин. Богатейший состав сапонинов, аминокислот, 18 аминокислот, 8 минералов, витаминов, сапонины. Все это на основе восточной медицины имеет знак ХАСП, одобрено Министерством безопасности пищевой промышленности и лекарственных препаратов Кореи. В упаковке 30 стиков. Великолепный вкус, мягкий.